Здравствуйте. Мы продолжаем записывать наши подкасты с людьми, которых сегодня я без пафоса и какой-то дополнительной окраски по-настоящему считаю героями нашего времени. Это женщины, которые позволяют и помогают своим мужчинам быть сильными, по-настоящему мужественными. И мы только убеждаемся в этом, снимая новые и новые выпуски. Сегодня у нас в гостях еще одна жена героя и при этом сама героиня нашего времени. Здравствуйте. Здравствуйте. Можно попросить вас несколько слов о себе рассказать? Я обычная женщина, жена мобилизованного, мама 2 сыновей-подростков, участница проекта «Жена героя. Город Сызрань». Когда я немного готовился к разговору, мне Анастасия присылала немножко информации про каждую из участниц, сказала, что ваш супруг был мобилизован. Да. Вот до того, как началась частичная мобилизация, был ли он связан с военной службой или просто проходил в свое время срочную службу и все? Нет, мой муж проходил и срочную службу в нашем городе. Сам он не из города Сызрань, он с Байкала, и он призвался в армию, проходил здесь срочную службу, потом заключил контракт и остался по контракту. Служил он до 2018 года. Вот. Был замкомандиром автомобильного взвода у нас в части 15566. В 2018 году он уволился из рядов вооруженных сил и просто стал гражданским человеком. Вы сами работаете? Да, я воспитатель детского сада. Познакомились, когда он служил в Сызрани здесь? Нет, так получилось. Я супруга знаю еще с 2009 года. Просто общие знакомые. Но соединила нас судьба только в 2018 году. Мы стали жить гражданским браком. В 2019 году мы узаконили, расписались. В 2009 он уже служил в Сызрани? Да. Потому что такая география, Байкал и Сызрань. Да, его призвали в город Сызрань, и он остался здесь. Мы познакомились, дружили, семьями. Так вот сложились обстоятельства, что разошлись со своими половинками, но нас судьба свела снова, и мы с ним с 2019 года вместе. Когда началась специальная военная операция, это был февраль 2022 года, тогда еще не шла речь о мобилизации, тогда на фронте находились только контрактники, то есть военнослужащие по контракту. Были ли какие-то разговоры в семье у вас, учитывая, что муж не так давно завершил службу по контракту, или это проходило немного фоном, просто в виде новостей? В виде новостей. Мы смотрели, мы следили за новостями, но речь не заходила. И в силу того, что, наверное, муж у меня очень много работал, он у меня работал вахтовым методом, мы, можно сказать, мужа-то и не видели. Он работает у меня в ТТК спецсервисе в городе Мегионе, Ханты-Мансийске. Он ездил 3 месяца, работает, месяц дома. Поэтому у нас можно сосчитать дни, когда мы были вместе. В основном речь не заходила. Да, конечно, смотрели новости, следили за всем, но так, чтобы конкретно речь не заходила. Проходит несколько месяцев, сентябрь, президент объявляет о частичной мобилизации. Как это известие встретила ваша семья? Испугом. Я боялась, потому что, наверное, где-то в глубине души я знала, что так как совсем недавно закончилась его военная служба, и, скорее всего, мы попадем. Так оно и сложилось. Мне муж сообщил о мобилизации. Я была на работе, он мне позвонил, говорит, слышала, объявили мобилизацию. Было какое-то молчание, напряженность. Ждали. На работу повестка пришла? Нет, пришла домой. Мой муж приехал домой спустя 3 месяца работы. Он приехал 16 октября 2022 года. 2 дня было счастье, радости. 19
октября, 22 год. Я была на работе, пришла с работы. Муж приготовил ужин. Этот день был день памяти моей мамы. 15 лет, как не стало моей мамы. И вечером уже стук в дверь. Наверное, часов 8 вечера это было. Муж открыл сам дверь. Я только услышала фамилию, имя, отчество. Вам повестка. Все. И все разделилось на до и после. 20 числа мы пришли в военкомат, хотя в повестке было написано для уточнения данных. Мы пришли в военкомат. Спустя, наверное, час-полтора пришел муж и сказал: пойдем собираться. Все. 21 числа была пятница, уже у Дома молодежи, проводил своего мужа на учение в Тольятти. Не уехали в Тольятти. Провожали вместе с детьми? Нет, дети были на учебе. Им кто сказал? Я старшему сказала я, потому что он был дома со мной, а младший у меня учился на тот момент в Самарском кадетском корпусе МВД России. Он у нас там был с 4 класса, вот как раз это был 7 класс, он учился. Он позвонил в очередной раз домой, но это была уже не веселая мама. Он спросил: мам, что случилось? Я ему сказала: сынок, вот так и так Сергея мобилизовали. Сказала я. Их реакция? Переживают. Переживали и переживают они до сих пор. Каждый день меня спрашивают: мам, как? Выходил ли на связь? То есть переживают. Ждем. Он уже в отпуск приезжал? Да, он был в 23-м году летом, в 24-м он был в январе месяце в отпуске. Вот мужа нет дома, ну, прям много. И это не просто командировка, вахта. Это война, это фронт. И это совсем другие эмоции, совсем другие переживания. И вот он приехал в отпуск. И вот первый вечер вы уложились спать детей. О чем вы разговариваете? Вы знаете, был какой-то, не напряженность, а страх общения какой-то вот. И задать вопрос лишний тоже боишься, понимаешь, что это, да, действительно, это не вот он съездил куда-то и хочется что-то о чем-то расспросить. Муж тоже много не рассказывает, практически вообще ничего. Все хорошо, все хорошо. То есть какой-то трепет, волнение. Получается, что вы проводили его трижды. Первый Да. раз и дважды после отпусков. Можете сравнить свое состояние вот эти 3 раза? Первый раз было непонятно вообще, что происходит вообще вокруг, почему это произошло с нами, непонимание данной обстановки. Когда он первый раз приехал в отпуск, было тяжело. Уже знаешь, что там, куда он едет, как это все будет. Страшно, очень страшно. А третий? Третий уже не сказать, чтобы полегче, но да всегда волнение. Всегда волнение, переживание. Стараешься от себя отводить нехорошие мысли, но ждешь и веришь, молишься. Вы сказали, что в первый раз не было понимания, почему вы, почему с вами. Мне кажется, что, наверное, любая семья мобилизованного задавалась этим вопросом, потому что частичная мобилизация – это действительно то, что порой сложно принять и понять тем, кто отправляет своего мужа. Почему вот рядом сосед, он здесь, вот коллега на работе, он здесь, а мой муж там. Вы спустя вот уже сколько, 2 года? 2 будет в октябре. Да, эту ситуацию приняли для себя, как-то ее осознали или нет? Осознала, наверное, просто смирилась. Я поняла, что от меня ничего не зависит. Ни от моих слез, ни от моих каких-то
переживаний, требований ничего не изменится. Вот так вот распорядилась судьба, так получилось. Значит, оно так должно было быть. Муж на фронте, вы молитесь за него? Да. Есть ли заветная молитва? Нет, я как бы своими словами. Я молитв не знаю, просто своими словами. Говорят, что на войне неверующих не бывает. Муж делился какими-то своими переживаниями об этом? Муж у меня до мобилизации не был крещеный. Он очень почему-то боялся вот этого вот, всей вот этой процедуры. Я сколько раз, как бы говорила, пойдем, покрестимся там. Вот. Он все, нет. И вот в очередной раз, когда мы приехали в Тольятти, он мне сказал: привези мне мой крестик, потому что я ему дарила золотой крестик, как бы на будущее, в надежде на то, что мы все-таки покрестим. Вот он мне говорит: привези, мы пойдем креститься. Да, мы приехали в Тольятти, он говорит: приходил к нам батюшка туда вот, в Тольятти, я договорился, поедем в церковь, мы его покрестим. Вот. Как бы больше, я поняла, что ему, наверное, это пришло, он понял, что это нужно. Крестился. И он это сделал, да. Мы покрестились в Тольятти. Вот немобилизованные семьи и мужчины в вашем окружении, может быть, друзья или родственники, у них отношение к вам, общение с вами как-то поменялось после того, как мужа мобилизовали? Вы знаете, у нас как бы и нету очень много друзей. У мужа есть друг. Он переживает, и он всегда как бы со мной, на связи, рядом. То есть я могу ему в любой момент позвонить, что-то, попросить помощи, и он всегда поможет. Как бы родственников у нас нету. У меня нет родителей, у мужа только мама, но она опять же на Байкале. Как вы справляетесь? Ведь воспитатель в детском саду — это вот с утра до вечера, с понедельника, я уж не знаю, по пятницу или по субботу? По пятницу. По пятницу. Как? Дети с кем? Дети самостоятельные, дети одни. Полностью? Повзрослели очень. Сын, хоть и 17 лет, и так уже возраст достаточно большой, но когда мужа мобилизовали, я поняла, что он остался вот один у меня, какой-то защитой, опорой, надеждой, и помогает, очень помогает. 17 лет — это возраст, когда, конечно, ты можешь уже самостоятельно уйти, прийти, там, отрезать себе бутерброд, а вот, например, приготовить еду для семьи, там, какие-то бытовые вопросы. У вас на это остается совсем немного времени, учитывая, что вы продолжаете работать. Кто готовит ужин? Ужин в основном готовлю я, но дети в обед какие-то элементарные приготовить еду себе они могут. Самостоятельно? Да, уборка полностью на них, они убираются. Вот детки в детском саду для вас — это в том числе возможность переключиться? Вы знаете, когда я проводила супругу 21 октября 2022 года, я отпросилась только до обеда, потому что я знала, что я домой не смогу прийти. Я пришла на работу, это был уже обед, детки собирались уже спать. Конечно, реакция у них была на воспитателя непонимание, что происходит, почему я такая пришла. Но после сна у нас есть одна девочка, она весь вечер около меня сидела и гладила меня по плечу. Потому что текли слезы, я хоть и понимала, что нужно держаться. Это дети, они не понимают и не виноваты в том, что произошло. Но я не могла. И вот она сидела и меня успокаивала, пока не пришла ее мама. Да, я прихожу на работу, как бы переключаюсь немножечко на детей, но все равно мысли мои постоянно там. Как, что, постоянно на телефоне, ждешь СМС, какой-то весточки, постоянное волнение. Мы можем сказать, в каких войсках служит ваш муж?
просто род войск Э, сейчас? Пехота. Пехота. А появились ли друзья среди сослуживцев его или их жен, да, их жен? Да, у мужа есть служивец, с которым они всегда находятся вместе, и с его женой мы постоянно 24/7 На связи? на связи. Да, у нас есть общая группа в Вайбере, создали ее еще, когда мужья уезжали. Поначалу как бы было общение, там переписка, это жены писали, кто когда вышел на связь, как бы отписывались. Ну, потом все затихло, как бы. Ну, вот с одной из жен, да, мы постоянно на связи. Спрашиваю. Кто кого поддерживает больше? Она меня. Потому что я всегда на панике, как она говорит. У меня всегда паника. Что-то это, я сразу ей писать, звонить. И она меня всегда, да, успокойся, все хорошо. Не в первый раз, не первый день. То есть она меня успокаивает. Жены героев. Вот сызранский проект, в котором вы участвуете, и фирменную майку Да. одели. Что это для вас? Это отдушина, это единомышленники, это сопричастность к подвигу мужа. Что это для вас? Ну, вот в проекте я участвую совсем недавно, он как бы у нас уже с того года, но я поучаствовала в апреле месяце. Анастасия меня позвала, мы с детьми приняли участие в фотосъемке, и сейчас открылся вот волонтерский штаб, у нас жена героя, в которой мы плетем сети, делаем батончики, сухой душ. Вы знаете, я когда пришла туда первый раз, мне не хотелось оттуда уходить. Там настолько тепло, какая-то ощущается поддержка, внимание. Нет, мы там не плачем, у нас нет там разговоров постоянных вот про мужей, про СВО. Общие темы, ну, не хочется оттуда уходить. Всегда туда тянет. И вот любой выходной день, когда у меня случается на работе выходной, дети мне говорят: мам, я говорю, я в штаб. Я в штаб. Вот. Мы там сдружились, и я обрела много, как сказать, подруг, женщин, которые меня понимают, с которыми можно поговорить, обсудить, задать любой вопрос. И все это настолько открыто, все друг друга понимают, поддерживают. Я очень рада, что я туда попала, приняла в этом участие, принимаю до сих пор. Дети, на них находится ли время, или они полностью самостоятельные, каких-то семейных вот там походов, праздников у вас нету? Нет, почему? Семейные праздники, как они были, так они и остаются. Это дни рождения. В воскресенье сходить с детьми в парк или там? Нет, они взрослые, они уже как Уже. бы не хотят они с мамой ходить по паркам. Нет, они сами. Дома, конечно, да, мы вечерами проводим время вместе и разговоры. Ну а так, чтобы гулять, нет. Дети знают, что мама пошла на подкаст? Да. Что сказали? Во-первых, спрашивали, что это такое, мам? Тебя будут показывать по телевизору? Я им показала пример ваших подкастов. Они сказали: мам, классно, мы будем ждать. Почему решили прийти? Почему согласились на этот разговор? Что это для вас? Наверное, просто хотелось поговорить, рассказать, поделиться. Всё. Есть ли в вашей жизни человек, с которым вот вам комфортно делиться? Потому что многие жены говорят, что тема настолько сложная, что вот даже самым близким порой совершенно не хочется ничего рассказывать, передавать, как-то вот делиться эмоциями. У вас есть такой человек? Только муж, Только больше нет. Как бы с друзьями мы, подруги у меня были, как бы они и есть, но мы перестали общаться. Мы перестали общаться, наверное, в плане того, что, жизнь, поменялись взгляды на жизнь. Вот. Я не то, что не понимаю,
Ну, мне тяжело как бы продолжать вот так же встречаться, веселиться, как было до мобилизации, потому что у них жизнь продолжается все в том же спокойном русле, а у меня она совсем по-другому. Поэтому мы как-то просто перестали общаться. Теперь у меня только муж и дети. Понимаете ли вы, ну или как-то вот для себя объясняете ли, зачем там ваш муж и вот смысл его подвига? Знаете, когда пришла повестка, мы сели за стол, мои глаза полные слез, а муж мне только сказал: я пойду. Я пойду туда для того, чтобы они не пришли сюда, чтобы они не пришли к моей семье. Я думаю, этим все сказано. Он пошел защищать. Спасибо. Дай Бог, чтобы вернулся живым и здоровым. Спасибо. И к вам, и к вашим детям. Спасибо. Спасибо вам за этот разговор. Спасибо.